Вищення комунальних тарифів в Україні є темою неабияк наболілою. Слідом за здорошенням тепла, гарячої води електроенергії, прагнуть підвищити плату і це так звані ексвитрати та вивіз сміття. Чи є за що платити? Про послуги, які надають нині міські комунальники, їх якість ми сьогодні запитуємо у громади. Зокрема, мешканці ось цього будинку переконані платити більше за послуги, які не виконують недоцільно. Мы живем на квартал 278, второй дом. Я бы хотела рассказать о нашем районе, о нашем дворе. Был субботник 25-го. Мы за субботник своими руками полностью облагородили. Песка не было. Мы завезли песок, поставили качель. Ну, смогли одну качелю только, ну, хоть одну доставили. Ну, перевес вот желтый. Чем вам помог город? Семена дали, два я куста, покупала, вот один и еще, да, и побелку дали. Но побелку, вот я до этого сама покупала тоже, ну, бордюры уже белили этой побелкой, которую дали, а деревья, ну, я покупала тоже. Вот, да, да, белили мы. Вы обращались к коммунальникам, что песочница нужна деткам, например? Нет, за песок кому? я не обращалась. А я обращалась уже к, по поводу мусорок, мусорок вообще не было. Ну, по поводу качелю от покраски тоже, ну, мне сказали, что за качели вроде бы как не отвечают. А за что они отвечают? Управляющие? Ну, за дом, вот лампочки а что, меняют, там, меняют хотя лампочки? нет, не меняют. Ну, то есть я, постоянно раз-два на месяц на первый этаж полностью покупаю. Я скажу за экс э, да. значит, да. лампочку, чтобы крутить, это проблема. Значит, почистить канализацию в подвале, это проблема. У нас проблема, у нас нет вообще освещения на районе. У нас ну, нет, видите, столба нигде абсолютно. То есть от подъезда в лавочке. Но вообще район темно очень. То есть э, столб самый первый там вот вообще, ну как заезжать во двор, но ну, очень далеко вообще не освещается. Э, нету стеков нигде. То есть если дождь такой хороший пройдет, или он там, ну это он за ночь хоть успела немножко, ну проходить, ну как бы тоже тяжело. Когда здесь ремонтировали дорогу? по по пару лет назад, да? Что-то пытались. А? И опять яму? Пару да. Лет назад яма, да. да. Ну, да, у нас же так ремонтирует хорошо, все качественно <с делает просто. У нас делали ремонт трубы, весь сбор перерывали, и тогда вот заодно залатали эти дырки, но залатали так чисто символически. Гулять вообще негде. Вот мамочкам как бы ну, хотелось бы, чтобы что-то, хоть, ну, хоть что-то вот сделалось, потому что, ну, все своими руками, это, ну, нереально. Я, ну, сюда год назад заселились, но я немножко была в шоке, потому что в этом районе, ну, как, как будто вообще ничего не делается. Наши дома находятся возле частного сектора. Значит, в связи с этим частные дома палят э, всевозможный мусор, кору... всякие банки, и э, создается ужасная загазованность. Приходится только закрыть, закрывать окна. Я неоднократно обращалась еще, когда был Бабаев, обращалась куда только можно, что, пожалуйста, выйдите на этот участок и хотя бы составьте акт. Они не составляют акт, ни протокол, ничего. Я сама лично сделала такие брошюрки, отдала вот здесь на квартал, на Гомельский, чтобы они частным людям давали эти бланки, чтобы они не полили. Никакой реакции, ни с какой стороны. Ни автозаводской горисполком, ни горисполком. Значит, я постоянно звоню значит, по окружающей среде горисполком. Они мне рассказывали, что сколько, скоро создадится милиция. Да, вот это создадится милиция. Но это было бы сказано. Значит, я бы очень бы попросила. Здесь ничего сложного нету. Я даже сама бы приняла бы участие. Но ну, выйдите до злостного кому-нибудь хозяина и оштрафуйте его, или хотя бы напишите, что сколько за это будет штраф. Неужели это сложно сделать? Значит, берет умышленно, палит рядом, и никто в городе не может ничем помочь. Я бы хотела бы очень попросить еще раз, может кто-то из наших властей поможет. Я бы хотела еще сказать, за мусорку, которая находится за спиной, там э, постоянно вывозят мусор туда. Прошлым летом немножко присыпали землей, но все же проблема это же осталась. Сейчас просто не видно, трава заросло немного. А вот э, Возит гора. Там, там да. там листья, да? листья, бутылки, И даже металл, корни. Ну, я ну, не знаю, знаю, откуда вода. Ну, постоянно вывозят. Летом оно самовозгралось. Э, есть, есть Да, да, гирали. приезжала пожарная машина, то есть это все тушили. Несколько раз на лето это было. Ну, хотелось бы, да, чтобы что-то сделали с этим, потому что ну, у, у, воняет весь район. Мы тут уже почти пять лет живем, квартиру купили. То раньше такого не было, не два года. Ну, да, или оно заторфировано, ну, я не знаю. Кто ну, знает, прям по соседству. Ну, прям возле да. Особенно, когда вот осень, что листья с деревьев, то прям, не знаю, денег собирают эти листья, может, даже по городу, и потом сюда вывозят, высыпают постоянно. разделяют думку мешканців молодіжного, інші криманджажани ми вийшли запитати на вулице міста. Тож далі про послуги керуючої компанії, вывезь сміття та майбутнє зростання тарифів густами громади. Какое может быть удовлетворение от этого, если услуг никаких практически нет. Ну, например, то ну, уборка, наверное, там замена лампочек в подъезде, еще какая-то ерунда, мелочь, Вывоз мусора. Ну, в результате что? Мусор, слава богу, есть куда выбрасывать, по крайней мере, хоть это решено. А в остальном, не знаю, горка территории, это кому как повезет, какой дворник по дворе, тоже имеет значение. Ну, подъезды, конечно, запущены до без... Не, подъезды и подвалы запущены до безобразия. Лампочки, ну, это случается ну, пару раз в год, не больше. Даже удивление вызывает, о, кто-то лампочки поменял. Это какой адрес? на Ленина. В центр города, да? В центр города, да. Мы приезжие люди здесь. Нам город ваш очень нравится. Почему? Потому что такой зеленый город, мы не видели. Даже сравнение с Харьковом, в с Днепропетровском, с Луганском, откуда мы приехали. Это слишком будет много Спасибо. уже платить. Если бы еще оно было нормально, чтобы нормально вывозили, вот, а то всегда накопляется это э, мусор. Вот, сейчас вот в некоторых местах вот эти закрытые стали на контейнера. Тоже. А то же вообще было что-то страшное. А экс-вытраты... 4 то... рубля. Однокомнатная квартира. За что? Абсолютно не ну, за что. Абсолютно за что? Ну лампочки есть? это надо да. звонить обязательно, чтобы обязательно они поменяли. Да. А так, чтобы что-то сделали, я же говорю, у нас на бутыре там же, чтобы... Эти что подвалы, люки, да, вот, да, да. это Делали проблема это. была. Ну сделали уже. А вот то, что дом трещит. Трещит в каком? Это плане? ужасно. Трещит. Вот сидишь в комнате, и мне кажется, что балкон обваливается. Бутыри на 67, Вот между стенами и крышей куски бетона, то что замазывали, выпадают. И это ноль. Были как-то раз там приходили Жека. Это как пришли, так и ушли. И ничего абсолютного нету. В подъездах ничего не делает. Ремонты в подъездах не проводятся. Обращались, какое состояние подъезда? Да никого, не, оно не нужно. А почему вы так думаете? А потому что куда, кому обращаться? Ну, кому, есть же управляющая компания, добровольцы. Никто коллег, на работа. то не обращает внимания, никто абсолютно. Думаешь, у нас уже пенсионеров вообще на тот свет загоняют. Мы бы с того уже не гадимоси. А подъездов, дворов? Вот вас тут... Обедраны, течут до сих пор, и крышу перекрыли. Вот Шевченко 45, и двухэтажный что? старый дом. Вы бы хотя бы его один раз сфотографировали и показали а по визиту. У нас вот такая переписка страшная, развалюха уже. А в середине все поразламывано. А с кем переписка? С горисполкомом. Вы просите отремонтировать дом, да, капитан? Ну, только? нет, ну хотя бы покрасить, внешний вид хотя бы покрасить. И что вам отвечают? В этом году нету ресурсов, мы на следующий год. А следующий год подходит опять то же самое, уже лет семь переписках все обещают. И Бабаем напротив жил, смотрел на такую развалюху. Сколько платите э, за экс -выдраты? Я не помню, по-моему, рублей 30. Это добробыт или же на работе сервис? Вот что за эти деньги вам делают? Знаете? Уборка территории, ну, подъезд побелили. Манагарова 12. Не надо повышать за. Ну, что люди и так прибиваются. Надо за людей больше переживать. Не повышать цены, а за людей еще людям обсуждают благ. Куда можно уже все поднимать, если ни зарплата не добавляется, ни пенсия? Народ и так уже обнищавший. Я думаю, что может вывоз мусора и оправдывает, но экс-расходы нет. Почему? Ну, потому что то, что из того, что они закладывают туда, оно практически ничего не а делает. Закладывает делает. А что закладывают и что там делают? Ну, ремонт делает? здания, я имею в виду подъезда, там такой вот список. И что, что получаете в результате? А что мы в результате получаем? Ну, единственное, что отопление, системы отопления ходят, проверяют, и все. Пока получаю субсидии, еще как-то, знаете, терпимо. А если субсидии не будет, то получится, вся пенсия уйдет на... Если проанализировать там, где мы живем, там, где мы ходим, еще не ведется та работа коммунальниками это в полной силе, в полной мере. Я вважаю, що ще не на сьогодні тарифи піднімати сьогодні. І так люди в нас вже поставлені в рамки. Електроенергія, газ, соціальні питання, безробіття, по освітленню під'їздів, по уборці під'їздів. По уборці при цих територій, там, квітників це все роблять жителі цього даного будинку, даного під'їзду. Тобто ми вирішуємо ці питання на сьогодні самостійно. На часі вже створювати якісь колективні підприємства, які могли б слідкувати за цим, якісь ревізійні комісії, якісь дійсно громадські об'єднання, які могли б знати, що і як надається цими комунальними підприємцями. Ми на сьогодні не знаємо. Нам говорять, нам приходить написане те, що вони вважають за потрібне, а я вважаю, що не все там так гладко, як воно є. На раз в 10 лет роблять ремонт в під'їзді і все. Ні. В нашем подъезде ну, не убирают. Мы убираем сами. И прибудинкова территория, как ну, указано в экс-вытратах, но ну, она убирается но ну, с боем. После наших жалоб, звонков, писем и так далее. То, что есть на данный момент, оно уже э, не соответствует цены тем работам, которые они проводят. Поэтому, ну, я не знаю, должно быть какое обоснование для того, чтобы это сделать, для того, чтобы поднять тарифы. Но ну, я не знаю, должна быть идеально чистая территория. И сколько я здесь живу, я никогда не не знаю, куда девает ЖЭК деньги, куда тратят, на какие услуги. Поэтому, если бы они нам вывесили, вот мы потратили такую-то сумму на то, там, на горючее, на где-то ремонт подъезда, это я, может быть, еще и согласилась. А так я ничего не знаю. Я плачу и не знаю, куда идут мои деньги. Оплатить платить еще больше как бы есть? Конечно, не нет, нет. Я считаю, нет. У нас пока не напишешь жалобу в ЖЭК, ну, заявление. Не придут, ни лампочку не поставят, не исправят в подъезде проводку. Это надо обязательно пойти и просить. Или делать самим, да? Или самим. Лучше, конечно, сделать самим. Да. И нервы будут спокойные и ты будешь знаешь, что это ты сделал. Я недовольна работами управляющих компаний. Цены растут, а в подъезде у нас, например, очень некрасиво, стены все ободранные, во дворе тоже так некомфортно. Подъезды и двери в подъезд мы ставили, сами жильцы собирали деньги. И козырек, который над ступеньками, там уже скоро свалится. Травмують людей, Ну, в общем, якщо піднімають ціна, тогда надо качество услуг как-то улучшать. Будемо вірити, керівники керуючої компанії врешті дослухаються до Криму і співвідношення ціна якість нарешті буде рівноцінним.